Всегда случается, что песочный фильтр неисправен. Рассмотрим наиболее распространенные причины погрешности. Первая проблема. Мотор не работает. Нет тока в сети, перегрев мотора и предохранитель автоматически отключили его. Возможные решения. Проверьте и подключите шнур к источнику питания. Дайте двигателю остыть и вновь запустите его. Проблема номер два. Фильтр не очищает бассейн. Неправильное установочное положение шестиходового клапана. Чрезмерное загрязнение бассейна. Фильтр засорился. Чтобы решить эту неисправность нужно Установите клапан в положение фильтра Оставьте насос с фильтром в рабочем состоянии до полного очищения бассейна Очистите фильтр во входном отверстии стенки бассейна Третья погрешность Песок проникает обратно в бассейн Песок слишком мелкий Песчаное дно отвердело Чтобы избежать проблемы нужно использовать только кварцевый песок фракции 08, 1 и 2. Или замените песок. Неисправность номер 4. Фильтр гудит, но не качает воду. Это проблема в завоздушенности насоса. Возможно проблема с подшипником. Стоит обратиться в мастерскую водных бытовых насосов.